Друзья, всем привет! С вами на канале Александр. И сегодня мы будем смотреть, ремонтировать или просто сделаем профилактику вот такого вот комбайна Браун. Называется он Комби Макс 700. Ну, как мне сказали, он что-то тут скрипит. Ну, в общем, где-то вот на вот этом уровне в среднем я попробую его сейчас включить. Слышали, да, такой скрипящий звук. Но скорее всего его придется разобрать и просто смазать. Ну, в принципе, я считаю, правильно сделали, что принесли. Потому что если не смазать вовремя, вот из-за вот этих всех скрипов, где нет масла, быстрее выходят из строя, стираются втулочки, подшипники и так и далее. Ну, сейчас разберем, посмотрим, что же там скрипит. Ну, в первую очередь я обнаружил проблему скрипа в самой чашке. Вот такой вот звук. Вот. Я сюда капнул маслица машинного, любого можно. И вот так надо какое-то время повращать, пока этот скрипящий звук у нас не исчезнет. Может даже подключить и пусть немножко поработает. Ну, для начала я еще решил послушать, как работает сам комбайн. Вот здесь вот есть такой вот микрик. Его нужно просто нажать немножко. Вот как бы вам так показать. Вот так туда нажимается. Видите, тут в принципе все в порядке. Поэтому все подозрения выпадают на вот эту чашку. Вот, когда мы эту чашечку сейчас ставим, да, вот, точнее, вот эта часть, она надавливает на микрик, и поэтому наш комбайн включается. И вот, друзья, я все дело включил, а вот теперь какой звук, смотрите. Вот. Больше вот этого свиста и скрежета нету. Вот и так бывает. Вот, видите, после этой процедуры наш валик как стал легко вращаться, видите? Вообще. А то его рукой не провернешь, и все скрипело. Поэтому вот такой вот элементарный, простенький ремонтик получается. Ну, видите, не каждый человек об этом знает. И поэтому в ремонт даже принесли. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Впереди будет еще много интересного. Всем пока-пока.